Всем привет! И снова, мы назвать уже можем. Мы сегодня слепим торт из пластилина Play-Doh. У нас два цвета, желтый и зеленый. Итак, она будет лепить из желтого, а я из зеленого. Мы взяли шприц. Не обращайте на звуки внимания. Шприц, сардельку. Сделать сардельку. Ну, итак, начнем. Сейчас. Превращаемся в мир Play-Doh. Думаю, будет хорошо. Маечка. Думаю, будет хорошо видно. Так. Я беру поличку. Я беру зеленый. Вот он такой яркий. А я беру желтый. Ну и желтый и зеленый. Золотой. Ладно, делаем как угодно. Мы разные, чтобы разные штучки сделать, мы берем разные крышечки. Вот, крышечки. Я сейчас буду делать вот такую штуку. Вермишелька я называю. Ну, значит, по-ларичному будет вермишелька. Все, вермишелька у меня получилась. Ой, вот так. Такая вермишелька. Play-Doh очень хороший. Да, покупайте своим детям Play-Doh. Или покупайте сами. Ну, делайте обзоры, как мы, и редайтесь на ютубе. Так, дальше. На, ты делаешь. Я возьму такой салатовенький, как я показывала в начале видео. Ай, это Наташа заново надо делать. Да, я не ротик. Ну, ладно. Наш клип не видно. Так как мы снимаем, чтобы вот как мы делаем, чтобы вам было видно. Да, Наташ? Да, вот у меня еще одна вермишель. Да. И покажи внимательно один конец. И вот один конец. Зелененький. Так, теперь я буду, а ты делай такую же штуку. Ну, не обращайте внимания, у нас просто попугай чирикает. Ну да. Кеша. Так. Я беру салатовый, как говорила. И записываю. И у нас некоторые видео будут на улице еще. Да. И такой звук иногда, если быстро. У нас всего будет 4 слоя. Моих 2 зеленых и Наташа 2 зеленых. Ой, у меня сосисочка поломалась. Вот. А вот это будет у нас украшение. И у меня получается красивая колбаска с 2 кончиками зелеными. Ну, один если вам не очень видно, мы просто не хотим говорить. Просто у нас и так голова болит после школы. Это школа, я так ее ненавижу. И я. Давай же. Очень скучно. Я Наташе помогу, она пока делает украшения, а я ей сделаю. Я вообще-то сейчас позже делаю. Ладно.
Форж лето, так. Чтобы было понятно. Не обращайте внимания на звуки. Не обращайте внимания. Я сейчас приду. А я пока тут займусь делами. Извините, пожалуйста, за звуки, там моя мама хотят сказать. Это бывает навсегда. Смотри. Она тоже выключается на секунду, потому что ей звонят. Пришла. Ушла опять. Ладно, я с вами. И извините за звуки. Вот, видите нас? Угу. Ой, так модно. Ладно. Пускай. Сейчас мы настроим камеру. Вот такая у нас штука получается. Вот ее колбаса. Я пока начну делать тортик. Беру свою зелененькую и желтенькую. И опять зелененькую. У нас такой маленький. Нет, у нас трехслойный будет. Так. Два моих зеленых, один ее. И верхушка ее как бы. Так, я могу свой закрыть. Погоди, мне еще зеленый понадобится. Так. Ладно. Она пока делает. А я пока. Пахана. Лара сейчас будет. Лора сейчас будет со мной чуть просто. Рукожоп. Сейчас. Нет, пятислойный будет, оказывается. Потому что Наташа спрятала. И вот такая вот пимпа. Она любит все полепить и полепить. А они так разве? Но не задумывает. Ну, ладно, мы украшения не будем делать. Сейчас я быстренько сделала. Угу, она сейчас быстро сделает, а мы... Ой, что сделала. Вот у нас тарелочка такая вот с надписью. Летушком. Ну, пока она делает. Не знаю, что она. Ладно, я покажу шашлычки. Какие я сделала? Вот, тут зелененькая, тут желтенькая. Ну и так далее. Она уже сделала почти узор. Осталось Оно совсем плохо чуть-чуть. лепится. Да. Хоть и все говорят, что оно хорошо лепится. Да. И все снимают обзоры тоже на пульдо. Ну, да. У нас просто вот такие баночки, как бы. С таким же пластилином пойдет. А у них наборы.
Вот и вся разница. У них разные штуки. И много плейдо. А просто я когда покупала его, оно очень дорогое. Одна баночка 99 рублей. В одном магазине. Считайте 100. Без 1 рубля. Правильно. И она быстрее начинает. Все. Все. Она сделала. Почти. Все. Она не может удержаться. Она хочет еще доделать. И она сделала. Все. Ну вот такая вот у нас тортик получился. И сейчас мы его разрежем. Давай. Для этого лучше взять, конечно же, если хотите Ножичек маленький. пластилиновый ножик. Да. И вот так. Вот. Мы разрезали. У нас такой тортик получился. Она как говняшка сделала. Такой тортик. И Сама ты говнишка. и вот такая долечка. Ну ладно. Если вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. И всем пока. Подписывайтесь на канал обязательно. И вам